Государство стремится к этому помогать, а часть людей верит в то, что все-таки государство можно привлечь. Я не особо верю, я надеюсь, потому что, конечно, хотелось бы иметь свое государство, которое за спиной. Когда мы начинали наше движение в марте месяце, мы думали, что государство подтянется, мы думали, что он просто первые, а дальше все пойдет по нарастающей. Будет сильная армия, будет за спиной вспочерк гражданского общества. Получилось, конечно, не так. Но мы, как взрослые люди, должны наши действия планировать с учетом того, что не важно, будет помогать государство или нет. Хотя, конечно, к этому нужно стремиться. Значит, давайте я расскажу, почему я вас пригласил. Потом у каждого будет возможность высказаться. То есть здесь не создаются какие-то вождественных организаций. Здесь, как я понимаю, собрались люди, которым не все равно. Ну, возможно, с легким примесью агентов или ну, там сумасшедших, но это бывает как обычно если человек имеет волю действию немножко сумасшедший, то даже может быть и лучше как я вижу ситуацию то есть первое, сейчас россия не остановится, я в этом четко уверен и это краеугольный камень любых моих дальнейших выводов значит, несмотря на то, что подобное отрицание этого демонстрирует много государственных чиновников я это не особо беру во внимание я помню и Конецкую область, где губернатор тарута рассказывал, что мы с ними точно договоримся в апреле. Я помню и высказывания государственных мужей по поводу Крыма. Я помню э, высказывания по прошлому перемирию. Где тот Крым, где наша половина сейчас Донбасса, где те города, которые оставляют наши военные. И люди, которые просыпаются, видят только хвост уходящей колонны. То есть все эти высказывания, они не являются аксиомами. Это их мнение. Но им есть куда уезжать. Практически у каждого государственного мужа раньше где-то там за кордоном. Возможно, у кого-то из нас есть такое раньше, но это исключение, а не правило. Нам уезжать некуда. Это наша земля, поэтому нужно из собственных ощущений выходить. Россия не остановится. Значит, как она действует? Я думаю, что повторю вещи, которые все и так понимают. Она действует по трем направлениям. Первое ⁇ это подкуп и коррупция в государственных органах. Государств. То есть увеличится количество предателей, людей, которые являются детским влияниями. Ими миллионный суд. Потому что они есть и в военной сфере, и в государственной сфере, и в сфере безопасности, и у журналистов, и в среди гражданского общества, активистов. Значит, это и часть э, той агентуры партии регионов, которая сейчас перекрасила по три колор, это и часть людей, которых используют в темную, это и кадровые офицеры ФСБ. Второе, это информационная война. Мы ее проиграли в частую, мы ее просто не ведем. Благодаря этой информационной войне мы потеряли Донбасс, и он превратился из... Ну, сборище, сбора области нормальных людей со своей ментальностью специфической, да, голосовавших там за мужика э, высокого в пиджаке, но сейчас он превратился фактически в территорию зомби. Почему? Информационная война. Сейчас информационная война продолжает вестись с Украиной. Нам внедряются следующие посылы. Ничего сделать нельзя, подавляющая мощь. Ядерное оружие мы можем применить. Россия вот сейчас вот вот, -вот нападет. Нас всех сливают, верить никому нельзя. Дезертиры классные парни, они сбежали, слава им, потому что они спасли пацанов, а кого они погубили тем своим бегством, неважно. Волонтеры, клудаки, войну выиграло Министерство обороны, хотя война проиграна практически. И ведется также целенаправленная кампания дискредитации по всем тем, кто призывает сопротивление. То есть история переписывается задним числом. У людей короткая память, но у людей прошлое. Сейчас общество очень сильно изменилось, поэтому я надеюсь, что этот процесс, особенно если мы включимся в информационную войну сами, они не смогут довести до конца. Теперь следующее. Общая ситуация. Значит, Россия раскачивает, до сих пор продолжает раскачивать ситуацию в приграничных областях. То есть мы знаем о событиях, которые происходят в Харькове. Местные активисты, они не имеют полного фактажа, они только чувствуют. Но это чуть, -чуть важнее любых фактов, потому что они местные, они держат руку на пульсе. Значит, мы слышали про то, какое, каким является настроение большинства милиции пророссийская, а вернее продолларовая, не прорублевая. Милиция не сменена. Общие принципы, которые входили в основу деятельности милиции, не сменены. Несмотря на все высказывания по поводу того, что, мол, сейчас будет полиция, название не меняется ничего. Мы знаем о том, что говорят чиновники, что мы не будем подписывать те или иные вещи, принимать те или иные решения, потому что скоро будет Россия, и я не хочу за это отвечать. Мы знаем о том, какие мудаки сидят во многих военкоматах, которые абсолютно не заинтересованы ни в поддержке, ни в создании армии. То есть это те же самые проблемы. И то, что сейчас э, идет масса за единство, и то, что сейчас там выводят на улицу бронетехнику, это все, конечно, замечательно. Но это все борьба со следствием, не с причиной. Мы знаем ту же ситуацию в южных регионах. И Одесса, и Николаев, и Херсон, настроение там. Я могу сказать, что все именно так на Донбассе и начиналось. Другое дело, что, конечно, Донбасс был уникален тем, что там была своя мафия, которая первые шаги сепаратизма проплатила и организовала. Она была более явно выражена и сплоченная, чем в этих всех городах. И это дает нам форуво времени. Но мы не, давайте не будем забывать о том, что сейчас ситуация, и ситуация через два месяца, она будет нам различаться. Когда будет холодно, когда будет более-менее голодно, когда будут нарастать социально-экономические проблемы а кто-то в политических целях внутри Украины будет пошлять митинги протеста, кто-то просто а, получит очень хороший транш из России и создаст какое-то местное партизанское движение пророссийское, и начнутся теракты. Когда начнутся теракты, которые будут проводить кадровые офицеры ГРУ, ситуация полностью изменится. И настроения людей могут поменяться. Я думаю, что все не откроют для кого Америку, если скажу, что большинство людей это так называемое болото, к сожалению. То есть которые готовы ради Родины Рискнуть чем-то, это сейчас больше аномалии, чем правило. Почему? Потому что большинство людей должны иметь какие-то стимулы для того, чтобы приносить пользу государству. Пример, американский полицейский в большинстве своем абсолютно аморфный человек. Но если он берет взятку, он теряет все. Он теряет социальные выплаты, он теряет пенсию, он теряет работу, его никуда больше не возьмут. Если он а, не берет взятку, он имеет все. Ну, во всяком случае, для обеспеченной жизни, более или менее. То есть создана система стимулов, которые у нас отсутствуют и в военной сфере, и в гражданстве. Поэтому те люди, которые в большинстве своем сидят сейчас, есть. те люди, которые э, сажаются на фронтах, Я не буду сейчас поддаваться враг патриотизма, это меньше 30% реально. Все остальное это либо охранники кустов, либо люди, которые побегут и бегут, к сожалению. Это те люди, которые волонтерят успешно, которые собирают последние, отправляют армию, удивляются еще раз верят и надеются. Это аномалии. Если сейчас мы не организуемся, то вполне возможно, что эти аномалии кого выбьют на фронтах, а кто сопьется, кто просто уйдет в себя, уедет из страны и прочее. Все мы знаем, какая миграция была в последние годы. И общество опять погрузится в спячку, и опять мы будем ожидать какого-то очередного преступления, которое людей толкнет на протест. Поэтому нужно сейчас объединяться, и необходимо, если мы четко понимаем наши цели, как неполитическая организация, которая не участвует в выборах, которое является средством давления на власть, которое является средством объединения усилий по организации сопротивления в Украине. Мы должны все это делать. Как это делать? С кем объединяться? На каких принципах это предстоит решить? Тут нет э, особых э, тезисов, которые вот, можно априори Вот на таких принципах нужно объединяться. Каждый из нас что-то чувствует. Каждый из нас имеет какие-то свои мысли. Вот нужно найти что-то общее каждый человек на месте, способный к действию, способный организовать вокруг себя людей, мог самостоятельно, но в русле общего пути, двигаться к нашей цели. Но я могу сказать, какая моя цель. Моя цель, во-первых, чтобы Украина стала государством, в котором можно реализовать себя, не имея каких-то родственников в парламенте, не имея папу-прокурора или маму-судью, не имея э, миллион гривен или миллион долларов для начала своей карьеры это первое, второе, где будет система политической экономической конкуренции, и будет система конкуренции военной то есть где, если я иду в армию, я понимаю, что я могу погибнуть за родину, но не могу погибнуть, потому что генерал, три раза уже оставлявший в котле военных не понеся за это никакое наказание опять выводит бригаду под грады четко фиксирует их на месте и после этого опять улыбается, рассказывая про мобильные телефоны, которые я всему виной и я хочу, чтобы мои дети жили здесь Единственным переговорщиком серьезным с Путиным может быть сильная украинская армия. А для этого, естественно, нужно менять и систему комплектации армии, и не оружием, а прежде всего людьми. Есть, должны идти люди с мотивацией к победе. Должны быть изменены правила игры, когда люди, приносящие результат, получают повышение, люди, принимающие решения, преступные, должны отвечать по закону, люди, которые не приносят результат, должны двигаться вниз по служебной лестнице. Давайте перейдем теперь к конкретике. Как я вижу Украинскую висковую организацию? Еще раз повторюсь, это не априори. Тут нет такого, что вот тезисы, кто не согласен, до свидания, кто согласен, присоединяйтесь. Я тоже хочу послушать тех людей, которые имеют что сказать. И хотелось бы, чтобы по окончании наших сборов мы имели какую-то общую платформу.